Партнер рубрики «Международная выставка кошек». 8 и 9 сентября. ДК Гагарина, улица Мира, 39. Здравствуйте, друзья! С вами Яна Кунавина и программа «Чтоб я так жил». Наверняка вы встречали собак, которые водят своих хозяев на поводке, указывают, куда им идти и пытаются устанавливать свои порядки в доме. Нашей сегодняшней героине, можно сказать, повезло. У нее именно такая собака. Я с детства мечтала о собаке, и вот, наконец-то, моя мечта сбылась. В моей жизни появился маленький щенок. Но со временем он начал расти, показывать свой характер, и у нас дома начались проблемы, такие как погрызанная мебель, обувь, обои. Через какое-то время со столов начала пропадать еда. Он стал достаточно бурно реагировать на собак, на птиц, даже на людей, проходящих мимо. Я очень часто извинялась перед соседями за лай или за наше резкое появление из-за угла, когда он выскакивал к ним познакомиться. Он был достаточно своенравным щенком и ни во что нас не ставил. И я не думала, что это будет так тяжело. Руки просто опускались, и силы и нервы были на пределе, что я даже думала отдать собаку. Но как-то знакомая подсказала мне, что недалеко от нас занимаются с собаками, и я в этот же вечер дошла до полянки и поговорила с тренером. Когда я пришла домой, я стала, естественно, пробовать ее советы, и, в принципе, результаты не заставили себя ждать. После этого я сразу приняла решение о том, что мы будем ходить на тренировки. Направляй. Место? И двойная похвала всегда через молодец. Дрессированная собака приятна и понятна в общении. Ее можно взять как в гости, так и на прогулку. Она не будет кидаться ни под колеса машин, ни за птицами, ни за кошками. А правильно я понимаю, что прежде всего вы работаете с хозяином? Собака по природе по своей умеет и сидеть, и лежать. Для того, чтобы ее воспитать, нужно понимать ее мотивы и инстинкты. Если вы умеете ими управлять, вы получите удобное для жизни и в социуме животное. Крык-крык. Супер. Хвост. Да, супер. Играй. Вы сами спортсмен, вам уже для высших достижений спортивных нужны какие-то более профессиональные консультации. Ну, конечно, у меня тоже есть свои тренера, высокие специалисты, которые нас направляют. Сейчас я воспитываю голландскую овчарку. Привезла ее из Чехии. 4 месяца, грубо говоря. Маргарита, подождите, вы хотите сказать, что сейчас собаке 7, и за 3 месяца вы добились таких результатов? Мне достаточно тяжело было с ней найти контакт, потому что я привыкла с собакой работать с нуля. Нам пришлось заново обучаться русскому языку. Я была на втором плане, когда она видела собаку, но эту проблему мы решили. То есть за 3 месяца можно достичь вот таких результатов? Нет ничего невозможного? Нет ничего невозможного. Главное – любить свою собаку и уделять ей время. Мы готовы вас учить, потому что мы заинтересованы в адекватных собаках и хозяевах. А часто вообще вы сталкиваетесь с тем, что приходят хозяева и говорят: моя собака не поддается дрессировке? Бывают такие случаи, все-таки играет большую роль желание оправдать неудачи с питомцем не своими огрехами, а ну вот такая собака попалась. Я буду ее терпеть и любить такой. И дай бог, если это так, а не причина избавиться от собаки. Это мнение у хозяев исчезает после пары тренировок буквально, когда собака начинает концентрироваться, исполнять, слушать. Каждая собака эгоист. Ради любви к хозяину собака работать не будет. Собака будет работать только тогда, когда ей предлагают что-то для нее выгодное и понятное. А мои занятия со щенками начинаются с того момента, как только они начинают активно ползать, открывают глазки. Это и поглаживание, и подкармливание с рук, и разговоры. Главная задача каждого собаковода – найти профессионала до покупки щенка. А еще лучше этого профессионала взять с собой на выбор щенка. Потому что, как правило, профессионал четко в помете отберет не мимимишного щенка, который сам пошел на руки, а того щенка, который подойдет именно этому хозяину по темпераменту и по инстинктам. Маленький щенок проходит свои этапы взросления. Сначала это беспомощный комочек, потом любознательный ясельник, затем бесправный наблюдатель и только потом уже полноценный хищник. Его организм руководствуется сложившимися веками инструкциями, записанными в каждом рецепторе и нерве. Лишь на этапах любознательного ясельника и внимательного ученика возможно бесконфликтное научение первоначальным навыкам. Чарли пришел полноценным хищником, с собакой, которая совершенно не заинтересована в проводнике.
И это очень неудобно в быту, потому что, как правило, объектом игр становится мебель или другие какие-то вещи. Чистых агрессоров очень мало. Собака выбирает этот путь, потому что не была научена вовремя правильно себя вести. После установки правил эти проблемы уходят. Из Чарли можно сделать послушную собаку, и я думаю, что у Маши обязательно все получится. Никогда на самом деле не думала, что буквально за пару занятий можно добиться от собаки понимания, послушания. Я научилась концентрировать его внимание на себе, и наши прогулки превращаются в приятное времяпрепровождение. И мы становимся друзьями. Я на своем опыте поняла, что не стоит изобретать велосипед, а лучше обратиться к кинологам и начать заниматься с собакой. Большинство людей обращается к инструктору-дрессировщику, когда возникают проблемы с собаками. Сегодня мы начали говорить о том, как можно избежать этих проблем. И мы обязательно продолжим этот разговор. С вами была программа «Чтоб я так жил». Дай лапочку. Да, 2 дай, 2. Все, что хочешь в программе «Чтоб я так жил». Ну а что делать? У Чарли новая жизнь. Послушной, любимой собаки. Чарли, хорошие манеры тебе к лицу. Ой, да. Расслабляться еще рано расслабляться.